Все инструменты расскажут вам о промышленном пылесосе Hitachi WDE 3600. Родина бренда – Япония, но данный пылесос был произведен в Италии. Этот пылесос предназначен для сухой и влажной уборки промышленных помещений. Для того, чтобы убрать воду или влажный мусор, нужно предварительно снять все фильтры и подсоединить соответствующий противопенный фильтр. Резервуар для сбора мусора весьма вместителен и составляет 30 литров. Это позволяет достаточно долго работать в автономном режиме. Мощность пылесоса 1200 Вт. Он оснащен розеткой для подключения электроинструмента мощностью от 40 до 2000 Вт. Это позволяет экономить электроэнергию, потому что пылесос будет включаться одновременно с инструментом и вместе с ним выключаться. Поток воздуха 55 литров в секунду сметет все, что раньше приходилось убирать вручную. Вспомните, лопата, веник, ведро и тучи строительной пыли, которая забивается в глаза, рот, нос. Вспомнили? А теперь забудьте. Ведь у вас есть Hitachi WDE 3600. С ним ваше рабочее место всегда останется в чистоте. Пылесос оснащен колесами для большей мобильности. Впрочем, его вес всего 10 килограммов 600 граммов. Поэтому вам не составит труда в случае необходимости перенести его с места на место. Корпус пылесоса изготовлен из металла, а сетевой кабель наматывается прямо на корпус. Простота и надежность – вот два принципа, которые обеспечивают долгий срок службы данного пылесоса. В комплект поставки входят шланг длиной 1 метр 70 сантиметров, две удлиняющие трубки, комбинированная насадка, ручка регулирования воздуха, бумажный мешок, адаптер и фильтр из полиэстера. Производитель оставляет за собой право изменять комплектацию. Поэтому при заказе проконсультируйтесь у нашего оператора. Все инструменты считают, что чистота – залог здоровья.